Доктор Гедыч, он меня возьмет, с любой язва пройдет. Сам бы я. Денег нету. Сажан не жирный. Агот, вот это вот вина ответ. Давай. Сам губернатор такой. Давай, не пил, потому что у него уксус. Я покажу тебе уксус. Его покажу, я с тобой пил вчера, я помню все твой уксус, я знаю. Миша, хватит, хватит, хватит. Тихо, тихо. Сегодня сам Микичко Трянц дочку замуж не дает. Весь там лабар приглашает, у всех все куплю! А как вы говорите? А ты сам-то, когда женишься? Сказал же я тебе, язва у меня, зачем мне вторая? И, почем твой индейка хозяин? Индейка. Индейка! Заходи! Ты за курицу сначала рассчитайся! За какую такую курицу, слушай! На прошлой неделе кто брал? И? Да, пока твой... Это воробушек был! Воробушек! Курица, воробушек! Да пока твой галаштанный князь рассчитается этот воробушек вот таким бараном! Отходи, отходи! Отходи! Почем твои деньги, хозяин? Зелен мою закатил, а подложен к него, я в голову не ходишь. Уходи давай. Арбуз ему в голову разбил. Арбуз. Я же тебе говорил, не дадут, ничего не дадут. Что? Сейчас увидишь, все дадут. Акоп. Акоп. Что-то я не слышу, за кого ваша сонный замуж выходит. За его хозяина, князя Ивану Панкова. За самого Ивану Панкова? Что за самого князя? Подумаешь, на князя? Да за нашу сторону, за русский генерал сватался, понятно? И что? И что же оно за него не вышло? Да. Что? Да. Что? Да. Что? Да. Что? Что? Военная тайна! Так это ты! Я подумал, что он убегишь, и не замуж посмотрела! А я? А вот это свака, вот это молодец! Не давай, не давай, не давай! Ах, вот ты где, немолодая! На базар пошла! Людям хвастать, молодую, красивую! Сосватала ты, попробуй, как я! Сую, кривую и хромую! Смотрите, люди! Смотрите все! Среди бела дня, брат, я тебе сейчас все показываю. Я из тебя закончу.
силой твоей войны! Сюда позвал. Мы же только позавчера были в бане. Мне вообще не мыться, не бриться нельзя. 40 дней еще не прошло, как дедушка мой умер. Царствие ему небесное. Царствие небесное. Царствие ему небесное. Сказал, обязательно приходи. Важное дело есть. Важное дело? Важное дело. Если важное дело, почему в бане? Почему не в духе? Да. Так, если это шутка, очень глупая шутка. Очень глупая шутка. Здравствуйте, князья. Здравствуй, Коте. Коте, а где твой дядя? Что он затеял? Не знаю. Прибежал слуга, сказал срочно идти в баню. А зачем, не сказал. Коте, а кто это с тобой? Приятель дяди. Мало разных у него. И что, тоже князь? Наверное. Ваню, наконец-то пришел. Мы все тебя ждем. Зачем ты нас сюда позвал? Что случилось? Что такое? Сейчас все объясню. Тимотей. Друзья мои, вместе мы с вами пили, вместе кутили, вместе делили радость и печаль. Да, было. Теперь вы все будете это делать без меня. Почему? Что он говорит? Женится, наверное. Париж уезжает опять. Париж. О, Париж. Нет, я не уезжаю в Париж. Я ухожу туда, откуда никто не возвращается. Что такое? Что важнее всего для дворянина? Долг и честь. Я всю жизнь выбирал между честью и долгом. Вода, и что выбрал? Долго оказалось больше. И сегодня здесь, в этих серных банях Арвильяне, я покончу с собой. Вану! А разве вы поступили бы иначе? Ну, князь только. Нет, только так. Князь только. Сегодня ровно в 10. Который сейчас час? На часах, которые у вас в духовне, сейчас без 10. Ровно в 10 я налью ванну, лягу и вскрою себе. Дядя! Не перебивай, когда старшие разговаривают. Поднимаю тост за всех присутствующих. Подожди, дорогой, не спеши. Даже такое печальное событие не дает тебе права нарушать наше. Не дает. Ты что, забыл? Сначала надо выбрать тамаду. Выпить за него здоровье. Выбрать помощника тамады. Выпить за его тоже здоровье. А потом баня закроется. Когда я покончу с собой? Ты куда, Коте? На воздух. Плохо мне. Молодежь, нерв слабый. Ты возвращайся скорее, Коте. За тебя будет им... За наследника! И что ему наследовать? Мочалку, что ли? Молчи, несчастный. Лучше пошел в ванну налей. Да ладно, молчу. Прощальную!
друзья, мой час настал. Прощай, Сандро. До скорого, брат. Прощай, Малику. Прощай, Ману. Прощай, Гиви. Прощай, Мамука. Прощай, Ману. Боги маленький, знаете? Знаю. Прощай, Боги. Я уйду по-английски, как француз, чтобы никто не заметил. Такой человек от нас уходит. А кто мне долг отдаст? Что случилось-то? Что случилось-то? Кончилось! Уже? Вода! Вода горячая кончилась! Пойду посмотрю, когда дадут. А Винька, куда они там? Отключили! Женщина в баню! А это ж мужчины голые вообще-то! А что это вы застеснялись, князья? Помню, когда я тебя женила, у тебя совсем простыни даже не было. А это я помню. А ты, когда я тебя... Если бы я тебя не женила, ты бы до сих пор голым ходил. Этого я не помню. А ты что прячешься? Если бы я тогда в трубу не залезла, ты бы уже давно в трубу вылетел. Убирайся, бесстыдница! Да! Уходи, женщина! А ты что, хочешь, чтобы я просто сняла? Да, пожалуйста, мне что, трудно? Надо жить! А ну, иди сюда! Ишь ты, умиратель, собрался! А кто за твоим гробом войдет, а? Духальщик, с которым ты часами рассчитался? Или сапожник, с которым ты усами расплатился? За моим гробом пойдут все мои друзья. Пойдете? Да. Конечно, пойдут, чтобы на поминках выпить. А кто за поминки платить будет? У них и на баню денег нет. Для того, чтобы умереть, тоже деньги нужны. Вот женишься на моей Гулико, получишь приданое, со мной рассчитаешься и умирай сколько хочешь. На Гулико хоть сейчас. А что мне с дочкой Микича делать? Жениться! Чтоб меня как боезонца судили! Ты думай, женщина! Да зачем тебе жениться? Коты жениться? Коты, иди сюда! Я? А чем ты хуже? Тоже князь? Тоже Пантиашвили и тоже без копейки денег. Ты что, хочешь ребенка впасть этому крокодилу? Никогда! Дядя, позвольте мне принести себя в жертву. Ради вас я готов на все. Но... Я спасу вашу честь и честь нашего рода. Ох, настоящий мужчина! Я не допущу, чтобы мой родной, единственный дядя, сидел в долговой яме. Пусть лучше сидит в бане с друзьями. Вот я женюсь на Соне Котрянс. Вот ты правду говоришь? Слово князя. Коте, мальчик, когда тебе совсем тошно станет своей каракачицей, ты ко мне приходи. Моя Гулико тебя встретит, на тахте посадит. Посидишь, чаю выпьешь, поговоришь, на диване полежишь. Приходи в любое время дня и ночи. Лучше, конечно, дня. За наследника! Подожди, дядя, хнуме налейте. Нет, о работе не пью. Тебя еще женить надо, думаешь, легко это? Изя! Изя! Вода! Вода пошла! Да зачем вам вода, князья? У вас вино ли? Но сначала помоемся! Помоемся!